Сегодня у нас не совсем обычная зеленая сцена. Вы знаете, что когда мы вообще реализовывали наш проект, задумывали его, то мы прежде всего думали как о неком преобразовании культурном, преобразовании публичного пространства. Но те события, которые сейчас происходят в Украине, не не просто не оставляют нас равнодушными, скорее это тоже такая вот боль. И мы поняли, что ну слишком, слишком не вовремя заниматься лишь только культурой и не обращать внимания на такие трагические события. Поэтому сегодняшняя зеленая сцена, так или иначе, она касается проблем Донбасса, востока Украины. У нас сегодня специальная выставка, о которой расскажет наш куратор Сергей Танканов. У нас сегодня специально приглашенный гость, это Лена Нестерова девушка, которая с одним чемоданом и там с дочкой в руках, а, в разгар событий в Луганске, она вот просто ушла в никуда, в Кременчуг, и сумела не просто там адаптироваться, а создать некое пространство уже вокруг себя и начать абсолютно жить с нуля, хотя она была ну, достаточно успешным человеком в Луганске. Вот она поделится своим примером, она расскажет, как это все произошло. А, у нас будет тематическое кино. А, сегодня с нами докуда есть UA. именно они предоставили Собственно, зеленая сына сегодня а так столько? или иначе а, Кинопоказ будет 21.00 Разум... Разумных 20.00 И у нас сегодня тоже необычная группа Легендарная группа Которая уже 20 лет вот и хит Причем мы договаривались, что ребята приедут втроем они объединились в Киеве, у нас практически полный состав у Чаритянова и, в общем-то, тоже мы их позвали не случайно, потому что как раз вот они, ну, тоже известны своей волонтерской деятельностью, тем, что они выступали перед нашими бойцами, и очень здорово, что они согласились, у нас совпали все наши возможности пригласить их сегодня. Так что я надеюсь, что вот такого рода события на зеленой сцене, они, ну, не просто обратят внимание на то, что есть еще вот эта сторона а, жизни, а то, что людям нужно быть активнее, что только мы в состоянии изменить все то, что происходит, и не нужно надеяться ни на кого, не нужно, главное, не опускать руки, потому что это ну, делать вещи всего. Мы должны не просто жить, мы должны заражать примером, мы должны по возможности помогать, кто как может, возможно, материально, возможно, физически, но мы должны включаться в этот процесс, и только за этим я вижу будущее в нашей стране и в нашем городе. Ну как вообще эта вот выставка, как она готовилась? Проект «Точка сходу» — это большой фотопроект. Авторами этого проекта являются 18 фотохудожников, фотожурналистов, волонтеров Украины. Двух, к сожалению, нет в живых уже. Это Сергей Николаев и Виктор Бурняк. Этот фотопроект рассчитан был для путешествия по всей Украине. в американском доме на День защитника Отечества 13 октября 2015 года. А, оттуда, из американского дома, этот проект перекочевал к нам черникам на зеленую сцену. А, и сегодня зрители имеют возможность ее посмотреть у нас. А, то есть мы, получается, вторая точка а, этого проекта после Киева. Этот проект входил в программу Дня защитника Отечества в Киеве, большую программу по всему помог мне в организации этой выставки, то есть познакомил меня с кураторами из Американского дома, Иван Черничкин, фотожурналист, фото журналист киевский. И, собственно, у нас была проблема разместить все 70 фотографий на наших стендах. Немножко получилось тесно, но от этого ее прелесть не меняет. Следующие проекты у нас тоже, в следующую пятницу тоже фотопроект. А этот фотопроект э, после зеленой сцены, с понедельника, э, можно э, увидеть в музее современного. Ласта. То есть эта выставка еще продолжается. У нас еще Никиты, кто не сможет попасть здесь на зеленой сцене сегодня, можно будет у нас в музее Волосар ее посмотреть в понедельник. Спасибо. Спасибо. Також сьогодні е, тематичний день присвячений документалістиці, виставці фотографій з Донбасу, а ввечері буде показаний тематичний фільм о 9-й годині вечора.

Доброго дня, по представтесь. Роман Кривіс, лідер гурту Черетяни кіт». Роман, ви приїхали, наскільки я розумію, в рамках туру свого українського, так? Чи, а, чи ні? От розкажіть. Не зовсім. Не... Ну, зараз сесія, і в принципі наш тур український, який ми представляємо платівку, альбом, де книжки, де книжки. Скажімо так, ну, книжка там мається на увазі, частина, яка присвячена, як написали в пісні. Ми приїхали на зелену сцену підтримати власне, прекрасну організацію. Організацію чи захід, зелена сцена і зіграти, представити Вінницю у Чернігові. Це основна мета зараз. Поки що канікули, тому що студентів сесія мидемо по закладах в даний період за тиждень півтори я. Ну, взагалі, ви ж е зараз презентуєте цей альбом. Ми так? Презентуємо більш того, mm -hmm. пісні будуть е здебільшого свого альбому, з цього альбому, де є вкладиш компакт, де є маленька галерея від наших друзів, художників, фотохудожників, е тексти пісень і, звичайно, як я вже казав, нариси, як пісні ці складалися. Це, е ну, скажімо так, цей матеріал можливо варто сприймати в контексті самої книжки. Прочитавши і послухавши, мені здається, це буде була б якась така в хорошому сенсі творча терапія для тих, хто хоче блукати світами творчими музичної такої формації чи формату, які створюють усі дитяники. Ну коти не тільки на концертних майданчиках, наскільки я знаю, а й волонтерством ви займаєтесь. виїжджали ви на схід. От розкажіть про ці поїздки. Ми представляємо організацію музичний батальйон Музбат ще. То туда входят айдамаки, тень солнца и еще несколько камад І звісно, як організація, ми можемо, скажімо так, їздити не в акустиці, грати, а трошки ставити сцену не тільки для військових, але і для цивільних, оскільки їм також треба відволіктися від тої всієї загрози, принаймні чекання, що воно в будь-яку секунду може хтось порушити цей крихкий мир і почати якісь наступи, тому подібне. Відповідно, там також є такий психологічний ефект відволікання у ці світи Подільські, що ми пропонуємо нашому супрочі. І Тому зараз ну, ми вже місяць як не буде. Тому що їздимо з цим по студентах. Це, мені здається, також дуже важлива справа, оскільки пісенна творчість в Україні представлена не дуже, ну, скажімо так, дуже обмежено. До речі, вівторок ми будемо під радою відстоювати квоти на пісню, на українську пісню і якраз мають цей закон обговорювати. Сподіваюся, вони приймуть ну, про музичні квоти, що про відсоток на радіо та на телебачення. Ось відповідно цим займається музбат, і ми також гурт, який до того музбату власне входить також частково. Ну це дякую. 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 Так, давайте ми вам презентуємо книжечку, щоб ви подивилися, добре. що то є, може а -а -а. там знімаємо. Ще вам і ще вам 20 кроків після цих двадцять кроків.